Всем привет, это Алтай Суперфуд. Спасибо, что выбрали наш продукт. Сегодня мы вам расскажем про исландский мох с гибискусом и мятой в большой пачке. Это уникальный сбор, который мы разрабатывали под контролем только лучших специалистов. Все полезные свойства остаются, но вкус становится более мягкий и горечь совсем не чувствуется. Исландский мох выводит мокроту из легких, облегчает дыхание, избавляет от кашля, повышает иммунитет. Также защищает от вирусных и простудных заболеваний. Мята способствует облегчению кашля, а гибискус всем известен своим жаропонижающим действием. Способ применения прост. Одну пирамидку мха залить стаканом кипятка, дать настояться 5-10 минут. Далее пить в теплом виде 2-3 раза в день за 30 минут до еды. Вес составляет 180 грамм. В упаковке 60 пирамидок по 3 грамма. Это в 3 раза больше, чем в обычной пачке. В каждой пачке вы найдете подробную инструкцию по применению. Также у нас есть и другие суперфуды, которые вы найдете в карточке нашего магазина. Оставайтесь с нами, и мы будем радовать вас новыми товарами чаще.